Оборудование – мультизональная система «Хайер». На данном объекте установлена мультизональная система «Хайер», состоящая из четырех наружных блоков с суммарной мощностью 134 кВт. Была проведена реконструкция здания и главным критерием выбора оборудования стала компактность, так как во внутреннем дворе имелось очень мало места. Наружные блоки Хайер серии MRV3S имеют мощность 33,5 кВт при очень скромных габаритах. И такое сочетание не имеет аналогов на рынке Украины. При этом использование мультизональных систем позволило избавиться от огромного количества наружных блоков на фасаде здания а благодаря работе в режиме обогрева до минус 20 градусов по Цельсию, данная система полностью перекрывает потребности в отоплении в период межсезонья и благодаря высокой энергоэффективности позволяет значительно экономить на эксплуатационных расходах.